обрушился на Волгоград аккурат в день закрытия чемпионата. Он был такой силы, что даже самые закоренелые любители журналистских штампов не рискнули писать о том, что природа плачет, провожая Мундиаль. Уже спустя полчаса после начала ливня была парализована работа общественного транспорта. Легковые автомобили погрузились в воду едва ли не по стекла. А еще через час волгоградцы узнали, что оползни бывают не только в горах. Насыпные склоны возле Волгоград-арены не выдержали и рухнули на ракадную дорогу. Та скрылась под слоем грунта. Грязь, песок, щебенка покрыли и другие волгоградские магистрали. Оказались затопленными некоторые торговые центры. Карета превратилась в тыкву. Вопрос о наследии чемпионата отпадает. Интернет полон жестких шуток на тему последствий воскресного ливня. Этот дождь и правда словно спустил нас с небес на землю, смыл охватившую город футбольную эйфорию. Почему последствия ливня были столь серьезными? Была ли возможность их минимизировать? Почему город оказался не в силах противостоять стихии? Или ее удар был такой силы, что противостоять было невозможно? Эти вопросы вызывают в обществе резонанс. Если посмотреть и проанализировать все ролики, которые появились в интернете, в средствах массовой информации после ливня, который прошел в Волгограде в день закрытия чемпионата, то, наверное, да, действительно, может создаться впечатление, что ужас, город заливает, все пропало, клиент уезжает, гипс снимают. Ну, честно говоря, все это очень условно, потому что вот я, например, как раз попал в этот самый ливень, ехал как раз через мост наш, через Волгу, в самый его, так сказать, пик. Да, конечно, зрелище впечатляющее, но, честно говоря, вот ничего трагичного, да, такого что-то сверхъестественного я не увидел. Ну, бывают у нас такие ливни, редко, конечно, но бывают. Но вместе с тем огромный, так сказать, резонанс получило то, что случились такие вот серьезные повреждения у нас в районе стадиона, центрального парка культуры и отдыха, так называемого нашего в Волгограде, где смыло насыпь на склонах, залила нулевую продольную. И если, так сказать, смотреть это все с экрана, да, ну, это действительно выглядит так впечатляюще и угрожающе, да. Но вместе с тем замечу, вот у нас сегодня четверг, да, вот уже на сегодняшний день практически все последствия устранены. Конечно, показывают, конечно, тут скрывать нечего, да, ливневка не справилась в Волгограде, некоторых объектах капитального строительства, в жилых домах тоже были очень серьезные проблемы. Залило несколько крупных торговых центров и так далее. Но все-таки я хочу заметить, это не рядовой дождик был, который покапал, там, извините, у нас все поплыло. Был серьезный ливень. Циклон, от которого, собственно, все это произошло, находился прямо над центром Волгограда, и буквально за час выпала практически двухмесячная норма осадков. Мне очень много журналистов обращались, говорят, ну вот объясни, ну а как, ну это почему, ну что же вот такая вот беда случилась? Я всегда говорю, ну вы попробуйте, да, вот дома придите на кухню, да, откройте кран, пустите струйку воды, вот, посмотрите, как она растекается, а потом наберите ведро и залпом выплесните в ту же самую раковину и сравните эффект. Вот я думаю, что, конечно, этот ливень, вот эти вот, и то, что режим чрезвычайной ситуации был в городе введен, конечно, это, ну, повод нам действительно задуматься. Вот. Но вместе с тем, ну, сказать, что это сверх что-то такое трагичное случилось, ну, я бы так не стал относиться к этому. Я считаю, все, что приходит сверху, надо принимать спокойно. И поэтому, безусловно, этот ливень указал на слабые места и городской инфраструктуры, и отдельных там строительных компаний, которые осуществляют крупную застройку. Но последствия его не фатальны, и просто нужно эти слабые места увидеть, сделать трезвый анализ, доработать, возможно, с проектировщиками какие-то решения и, то есть, качественно их исправить, чтобы последствия стихии в будущем минимизировать. Но хотя все мы должны понимать, что стихия, она потому и называется стихия, что последствия исключить полностью нельзя, их можно только минимизировать. И это подтверждает вот и подобные явления в других странах, где даже с более развитой инфраструктурой последствия все равно имеют место быть. Хотя, с другой стороны, вот мы говорим, что принять во внимание и в дальнейшем постараться минимизировать. Да? Даже вспомним два года назад, когда в 2016 году, в мае, если я не ошибаюсь, тоже был сильный дождь, тоже затопило первую продольную, когда там по колено было. Ливневки не работали тогда. Сейчас, может быть, ливневки работали, но просто не справились с таким огромным объемом воды. Но вот
лично я за прошедшие 2 года, ну, раза 2, наверное, видел, как числили нашу ливневую канализацию, городскую инфраструктуру. То есть тут, наверное, тоже идет вопрос, что как обслуживается вот это вот все городское хозяйство, принимает ли наша городская администрация во внимание все эти, готовится ли она к возможным подобным ситуациям? Ну, я считаю, что правда все равно надо смотреть в глаза. То, что проблемы в городской инфраструктуре есть, это несомненно. Ну, собственно говоря, этого никто не отрицает. То, что при строительстве и возведении объектов у нас, собственно говоря, ливневая канализация 25-й, 27-й, а то и 30-й вопрос, это тоже ни для кого не секрет. То, что, ну, уже даже можно судить потому, что, вот, допустим, пошли частники на тепло- и водоснабжение, но частник почему-то не зашел, да, на нашу ливневку и там на водоотведение, да, ну, это о многом говорит. Что же касается самого стадиона, да, стали раздаваться очень серьезные претензии и к областной власти, и к муниципальной, и к генпроектировщику, и генподрядчику, что вот вы так плохо сработали, что вот у нас сейчас без малого этот стадион чуть ли не в Волгу сползет. Значит, сразу хочу сказать, что, во-первых, стадион – это серьезное инженерное сооружение. В основе его фундамента его заложен запас прочности, ну, грубо говоря, который позволит выдержать удар. Ну, если не атомные бомбы, то уж точно авиационный удар, это точно, как минимум. И еще один немаловажный момент. Конечно, вот, насколько я знаю, сегодня генеральный подрядчик, он, собственно говоря, несет ответственность до конца года. Вот, и объект застрахован, поэтому сразу все было мобилизовано, были предприняты сразу меры на восстановительные работы. Самое главное, чтобы наши телезрители знали, что затраты из бюджета на вот эти восстановительные работы, конечно, затрат из бюджета не будет. Вот это, мне кажется, очень важный момент. Алексей Анатольевич, а вот на ваш взгляд, насколько доработано было все? Вот вы строитель, все-таки крупную компанию возглавляете у нас в Волгограде. Вот на ваш взгляд, вы же мимо проезжали, вот качество работ, соответственно, объем работ, вот, ну, понятно, что коллег по цеху неудобно там как бы критиковать, но вот на ваше мнение, достаточно ли там все это было сделано? Трудно судить без специальной экспертизы по качеству работ, по качеству проекта. Ну, надо просто чисто по-человечески, я считаю, всем нам, жителям Волгограда, занимать корректную позицию по отношению к генподрядчику «Стройтрансгазу», так как мы 2-3 недели назад ликовали, какой у нас самый красивый стадион, радовались чемпионату мира, а сегодня, то есть какую-то направлять негативную реакцию, негативную энергию на подрядчика, который помимо этого красивого стадиона сделал еще и парк «Победа» напротив. То есть я считаю некорректно. Поэтому несправедливо здесь, точно. Да, несправедливо точно, да. И надо здесь, ну, как в любом вопросе, нужна трезвость. То есть надо оценить, правильно ли были там проектные работы по этому склону, там водоотведения. Ну, и, возможно, проектировщики что-то должны доработать там, усилить эти водоотводы и качественно выполнить, то есть заново это все берегоукрепление и водоотведение. Ну, то есть опасения у вас, в принципе, не вызывает, да? То есть вот на ваш взгляд кажется, что, в принципе, чего-то криминального... Ну, вы такого... же сами сказали, да, что если вылить ведро воды в раковину, то есть все абсолютно равно вода выйдет за края. Ну, тем более у нас похожая ситуация случилась там на нашей застройке в Комарово, где размыло бордюр по старой дороге и пошла вода по склону и намыла вокруг дома грязи. То есть, да, ничего критичного, но просто визуально такой дает, ну, как сказать, вау-эффект. Особенно для пользователей сетей. Все это быстро распространяется. Да, и вот этот ажиотаж, этот хайп, он разгоняется вокруг этой ситуации. Я считаю, что ничего страшного не произошло. То есть, ну, техника работает. Я думаю, что они с поставленной задачей справятся. Ну и более того, увидели слабые точки этого откосы этого, и что его сильнее укрепят, сделают дополнительное водоотведение. Я думаю, что такие ситуации в будущем повторяться не будут. На самом деле, да, страшно ничего не произошло. Дождь был сильный, ну, бывают еще сильнее дожди и ливни. А что касается интернета, ну, это интернет, все люди
тоже многие хотят какой-то там своей славы, когда снимая эти все видеоролики, которые разлетаются там по всему миру, все хотят, как это сейчас модно говорить, хайпануть на ситуации, поэтому это довольно обычная, стандартная ситуация для социальных сетей, чтобы не произошло что-то там другое, все равно бы, на мой взгляд, как и тоже показывает опыт, было бы в социальных сетях все то же самое. Вот, ну, как бы, даже если бы не размыло бы там у стадиона, да, размыл бы где-нибудь еще, да, какой-нибудь овраг, там, я не знаю, или там около, там, в поме Царицы, вот, да, все было бы вот ровным, все, кстати, насчет оврагов ты совершенно прав. У нас город практически весь, да, покрывает овражная сеть. Да, вот в сторону Волги. Да. У нас очень много объектов, зданий и сооружений находится как раз на засыпанных оврагах когда-то. Ну, это действительно вот это такая вот, как бы, скажем, географическая такая особенность Волгограда, да, то есть мы находимся на правом высоком берегу, и, соответственно, при дождях, при выпадении осадков вода себе дорожку находит, и, как правило, она размывает наиболее мягкие породы, и образуется овражная сеть. Вот в связи с этим я вот все-таки хотел заметить, Алексей Анатольевич здесь упомянул, да, что в случае каких-то природных катаклизмов, да, ни одна из даже самых высокотехнологичных стран не оказывается готова. Пример, вот далеко ходить не надо. Сейчас идут серьезные дожди, паводки, да, в Японии. Там вообще 200 человек, уже больше 200 человек погибло. Уж насколько высокотехнологичная страна с их технологиями, с их, так сказать, запасом прочности, да, техническими возможностями, тем не менее, смывает целыми километрами дороги, мосты, развязки, тонут дома, разрушаются дамбы и так далее. То же самое происходит и в Европе. Мы все, если не сильно напряжем память, видим, что происходило у нас и в Западной Германии во время паводков, дождей и так далее. Так что и во Франции в той же, когда там сено из берегов выходит, и там чуть ли не Лувр вынуждены были спасать. Да, но при этом, да, я вот обратил внимание, никто там из местного населения не кричит, да, что власть никакая, негодная, она там вот ничего не делает, ни с чем не справляется и так далее, и так далее. А у нас почему-то по любому шороху принято говорить, вот мы тут такие все лапотники, никакие, у нас никто ничем не занимается. Вместе с тем, вот просто многие этого не видят. Вот понимаешь, получается, что ролики сняли о том, как дождь пошел, а роликов о том, как это все быстро восстановили, сделали, да, ни одного ролика я, к сожалению, не видел. Даже вот, так сказать, на официальных и прогосударственных СМИ, да, что вот как, ну, были какие-то там небольшие, но уже без ажиотажа их мало кто увидел. А можно было показать, что как оперативно был введен режим чрезвычайной ситуации, как мобилизован был муниципалитет, хотя тот же город, он никакого отношения ни к этому объекту не имеет, но тем не менее подключился. Как сработала областная власть. И вот, я говорю, сегодня четверг, да, у нас практически ликвидированы все последствия вот этого достаточно серьезного ливня. Поэтому вот я все-таки призываю как бы наших телезрителей и посетителей интернета все-таки, ну, стараться быть объективными, да, смотреть на вещи с разных сторон. И тогда будет уже более-менее понятная, внятная картина мира. Хотя это, конечно, никак не отрицает, что, значит, косяки-то есть, конечно, и у застройщиков наверняка, и у проектировщиков, с этим надо отдельно разбираться. Вот. Но, с другой стороны, я согласен с мнением, что вот такой вот выпад стихии, да, все-таки и город, и несмотря на все вот эти эксцессы, да, связанные с затоплением основных продольных магистралей, размыва, значит, склона возле стадиона ЦПКО, тем не менее, ничего особо криминального не произошло. Трагичного ничего не произошло. Так что достойно мы, я считаю, и город, и Волгоград, и власть все это дело встретили. Сильный ажиотаж вызвал ливень, потому что все-таки стадион – это одна из достопримечательностей нашего города. И еще она совсем недавно была в центре внимания в связи с проходившим чемпионатом мира. Ну, плюс в сетях и вообще в средствах массовой информации большой поток критики сразу пошел. Ну, действительно, если со стороны Волги глянуть, очень эффектные фото получаются. На вид просто ужасные. Так, если ситуацию не знать, можно испугаться. Вот. И критиковать всегда легко, потому что везде есть недостатки, мир не идеален, и
априори получается, что критики всегда правы. И в сетях, в интернете они всегда находят широкую поддержку. Гораздо сложнее что-то строить, исправлять ошибки. Вот. Ну, а режим чрезвычайной ситуации, я считаю, введен. Ну, потому что в момент стихии сразу невозможно оценить все ее последствия. И поэтому, наверное, в этот момент это было такое правильное решение, что принять чрезвычайную ситуацию. То есть и спустя несколько дней, когда основные последствия были устранены, режим чрезвычайной ситуации, да, уже снят. Поэтому я считаю, что это, ну, наверное, оправдано. Мне кажется, да, что ничего страшного в режиме чрезвычайной ситуации на самом деле не было. Да, там в социальных сетях это все высмеивалось, что дождик в Волгограде равен ЧСу. Но мы можем вспомнить и снегопады, когда тоже в режиме чрезвычайной ситуации. Это ну, в таких, наверное, моментах это единственное тоже правильное решение, когда возможно оперативно, как можно оперативно быстро мобилизовать тоже все ресурсы. Вот об этом и речь, Никита. Действительно, многие просто не понимают. Если говорят, чрезвычайная ситуация, это значит ужас, ужас, ужас. На самом деле это начинает работать определенный режим, который позволяет структурам власти мобилизовать все имеющиеся ресурсы для ликвидации и устранения. Потому что если он не введен, то есть определенные процедуры. Значит, там нужно, соответственно, конкурс отыгрывать, да, чтобы, так сказать, нанять ту или иную компанию, чтобы это все убрать, да, постановление принять и так далее. Режим ЧС позволяет делать все это оперативно, и поэтому это от незнания, мне кажется, еще очень много, и от желания. Да, всего, да. Инструмент мобилизации, да. Ну, по сути дела, да. Это инструмент мобилизации и определенный режим, который позволяет этот инструмент использовать. Так что, ну, вот... Ну, звучит это, конечно, да, так вот, впечатляюще. Да. Тем более, да, сразу же последствия непонятны ливней, поэтому... Ну, а как их определить, конечно? Ну, вот даже мы на ночь перекрывали после ливня дорогу, потому что не знали, насколько она была подмыта. То есть испугались последствий, что кто-нибудь провалится, перекрыли дорогу, когда утром уже все реально посмотрели. То есть размытие грунта не было критичным, и мы опять открыли по ней движение. Ну, в общем, в любом случае, да, вот проблема, конечно, есть, да, и, собственно говоря, мне что нравится, ее никто не скрывает. Ну, все прекрасно знают эти наши городские проблемы. Сейчас да? ничего нельзя скрыть. Да, сейчас это невозможно. Селфи, это да. Все в интернете. Сейчас, да, это все тут же появляется в интернете, и поэтому реакция сейчас и власти, и ответственных структур, ну, она, как правило, очень оперативно происходит. С другой стороны, конечно, нам о городе нужно задумываться, потому что, вот, честно говоря, меня вот очень многие негативные моменты, связанные вот, с форс-мажорными ситуациями, они, на мой взгляд, вызваны тем, что нет четкого плана развития города, на самом деле. Он есть, конечно, генеральный план, да, но у меня такое ощущение порой складывается, что мало кто им руководствуется. Это генплан, это не только план, где построить, что можно дом, да, какой-то, или объект, или школу, или детский сад. А генплан говорит о том, какие к этому должны быть созданы инфраструктура социальная, детские сады, школы, больницы, какие должны быть построены сети для того, чтобы город развивался, рос. А когда, извините, на существующую ливневку насаживаются, строятся все новые и новые объекты, так сказать, количество тех же самых осадков, там, дождевых, там, дождей и всего выпадающих, оно просто перегружает эту самую систему нашего водоотведения, она с ней не справляется. И мы, к сожалению, становимся свидетелями всего этого. Поэтому вот нет худа без добра. То, что вот такой у нас произошел ЧП, да, такой вот эксцесс с погодными явлениями, я думаю, как раз очень серьезный повод задуматься все-таки так сказать, о планировании, формировании городской среды, о создании инженерной инфраструктуры. Без этого большой миллионный город, один из красивейших городов на Волге, мне кажется, развиваться дальше не может. И еще один немаловажный момент, который, честно говоря, мне очень не понравился. Тут же стали раздаваться такие не очень хорошие, добрые голоса чисто политического содержания, что начались нападки на руководство города, на руководство области. Я лично вот видел, что, значит, поднимались лозунги вот «смыло дорогу Бочарова», губернатора и так далее. Но мне кажется, это вообще, ну, как минимум, точно несправедливо. Потому что, во-первых, ее не смыло, точно. Вот. А во-вторых, в какой-то степени даже вот в этом в этой злой реплике
есть определенная доля истины в том, что действительно, если положа руку на сердце, да, благодаря усилиям, в принципе, губернатора эта дорога-то и появилась. Потому что я сколько помню, сколько я занимаюсь, а я, слава богу, в отрасли 20 лет, об этой дороге говорилось вот все эти годы, да, что она всеми генеральными планами предусмотрелась. Но как ни крути, она была создана при нынешнем губернаторе. И поэтому вот для меня это вот лично было, я вот посчитал действительно очень несправедливым. И попытка, знаете, политизировать это все, ну, по меньшей мере, просто неприлично. Но в любом случае, коллеги, я, знаете, вот прошло всего несколько дней, волна вот эта информационная прошла, о роликах уже никто не вспоминает, уже, правда, стал гулять мем новый, да, у нас был танцующий мост, теперь у нас плачущий стадион, да, я такое вот слышал. Но, в принципе, я считаю, что вот несмотря на вот эти вот все негативные какие-то моменты, вот не было какого-то вот такого злорадства у наших горожан. И я даже больше скажу, что многие как-то с пониманием и с каким-то юмором даже это все восприняли. Я даже вот смотрел комментарии к тем самым роликам, да, когда люди, вот мы там на кругах поехали, там затопило, все, там как бы вот моя машина теперь подводная лодка, надо ее покрасить в желтый цвет. Или когда на тазиках... Да, на тазиках по дороге сказывались. Ну, это вот, это, конечно, не отнять. И то, что оптимизм у нашего народа, да, несмотря ни на что, все-таки он внушает такое, внушает еще больше оптимизм, что, ну, все трудности, чтобы с нами не возникало, мы, конечно, преодолеем. Хотя, конечно, ответственные за вот случившееся быть должны. Это все, конечно, можно как бы с пониманием отнестись, но тем не менее. У каждой проблемы есть фамилия, имя, отчество и должность. И я очень хотел бы вот, надеяться на то, что определенные выводы будут. И если уж действительно допущены ошибки, проектировщики это сделали, или это результат деятельности подрядчиков, или это недосмотр структур, которые надзирают за строительством. Я сейчас очень серьезно говорю. Я считаю, что выводы должны быть сделаны, и ответственные должны все-таки понести наказание. Спускать вот так вот просто на, так сказать, человеческом понимании, это нельзя,